В эфире новости экономики на Якутия-24, в студии Нургуяна Иванова, и в ближайшие минуты я расскажу об экономических событиях в республике и стране. Рабочие командировки временно исполняющего обязанности главы Якутии Айсена Николаева продолжаются. Сегодня он работает в Тампонском и Татинском районах республики. Помимо осмотра угольного разреза Джибарики-Хая, он ознакомится с социальными объектами в поселке Хандыга. Также Айсен Николаев проведет совещание по социально-экономическому развитию района. Во второй половине дня Николаев встретится с представителями Татинского муниципалитета, где обсудит развитие района в долгосрочной и среднесрочной перспективе, ознакомится с работой сельскохозяйственных предприятий в селах Уолба и Итык-Кёль. 80% федеральных дорог Вилюй и Колыма должны быть приведены в нормативное состояние. Трасса Вилюй будет отремонтирована через 2 года, Колыма к 2022 году. Завершение реконструкции и строительства автомобильных дорог Лена, Вилюй-Колыма имеет стратегическое значение для республики. Оно придаст дополнительный импульс социально-экономическому развитию районов Якутии. В республике будет сформирована федеральная опорная сеть, которая обеспечит круглогодичное наземное сообщение с Иркутской и Магаданской областями, а также откроет новые перспективы для сотрудничества, сказал Айсен Николаев. Перспективы торгово-экономического сотрудничества Якутии с Индией были обсуждены в ходе встречи Айсена Николаева с послом Индии в России Панкаджем Сараном. Отметим, что это первый за 16 лет визит в Якутию посла Индии. По словам самого господина Сарана, приезд в Якутию станет основой для укрепления и расширения партнерских связей с регионом в экономической, образовательной, культурной сферах, а также в отраслях креативной индустрии. На протяжении 2 десятилетий Якутия достаточно активно сотрудничает с представителями индийского бизнес-сообщества. Также у нас имеется большой потенциал установления деловых и партнерских связей в части культурного и гуманитарного сотрудничества, сказал Айсен Николаев. В Якутии может появиться концепция совершенствования системы оплаты труда, в основу которой ляжет поэтапное восстановление детализации оплаты труда. Концепция будет учитывать дифференциацию оплаты труда, соотношение базовых окладов, стимулирующих и компенсационных выплат. Поручение о разработке концепции Айсен Николаев поручил правительству в ближайшее время. Банк России планирует продать санируемый Азиатско-Тихоокеанский банк до конца 2018 года. Об этом заявил зампред Центробанка Василий Поздышев. По его словам, АТБ не войдет ни в одну из санируемых сейчас фондом консолидации банковского сектора групп. За август регулятор намеревается докапитализировать АТБ примерно на 10 миллиардов рублей. Сейчас дыра в капитале составляет около 2,5 миллиарда. После этого в сентябре АТБ будет выставлен на продажу на конкурсной основе. Мы считаем, что частные банковские и небанковские группы будут заинтересованы в приобретении такого актива у Центробанка. Сам актив, на наш взгляд, является привлекательным, отметил заместитель председателя Центрального банка Василий Поздышев. Центробанк отправил АТБ на санацию для предупреждения банкротства в конце апреля 2018 года, подчеркнув его региональную значимость для Сибири и Дальнего Востока. Мораторий на удовлетворение требований кредиторов не объявлялся, банк продолжает работу. 9-летний мальчик из Нерингри Саша Диченко открыл бизнес в Новосибирске. Он копил деньги на конструктор Лего и продавал лимонад в Первомайском сквере. Новость о нем была опубликована в местных СМИ, однако под текстом было много комментариев о незаконности такой работы. Вскоре в Инстаграм мальчика поступило сообщение от школы предпринимателей для детей и подростков Teen Jobs. Саше предложили бесплатно пройти летний интенсив по детскому предпринимательству. Мальчик с родителями живет в Нерингри, семья несколько лет назад купила квартиру в Новосибирске, куда приезжает на лето. На этом у меня все. Оставайтесь в курсе экономических событий на Якутия-24.